Трейдинг бюджеты. Куда сайт Рукав, да, все видно. Все видно, да. Теперь видно. Ага. Все, спасибо за обратную связь. Так, давайте тогда на этой неделе у нас, в принципе, такая неделя была у нас противоречивая, да? Новости были сильные довольно, и еще противоречив в том плане, что геополитика у нас была непонятная, каждый час менялись новости, то там у них переговоры вроде бы назначаются, все-таки компромиссы они даже, то есть какие-то у них там эти компромиссы должны быть на этой неделе, то опять они отменяют, то опять потом обратно там передумали, опять все-таки будут переговоры по Ормузскому проливу, да? То есть контроль над Ормузским проливом, вообще там снятие блокады этого пролива. Что еще? Как сказать, приостановка ядерной программы Ирана, то есть вышел компромисс типа гелик Кайра, да, и имя буду, да, слух буду. Из-за этого у нас рынок как-то такой не очень был хороший, как в принципе уже вот с начала войны, да, в Иране. Вот такой рынок тяжелый. Так, что еще? Так. И еще вот, кстати, по новостям у нас на этой неделе была НФП, да, то есть отчет по несельскохозяйственном секторе. Сейчас тоже такая слабенькая реакция была, уже второй месяц я замечаю, вот получается так, у нас, так, это было как-то, в 1,5 месяца раз же НФП, да, Non-Farm Payrolls. Вот, на этот раз тоже, в принципе, не так уж было у нас, как бы реакция такая слабенькая, вот, на этой неделе только вот не запомнился НФП. Вот, и все, по-моему, особо таких. Новости были так более-менее, вот сильные ВВП и все. Вот, давайте тогда, кстати, да, на этой неделе, следующей, то есть с завтрашнего дня уже вот с 11 мая, да, вот с 11 мая откроем, посмотрим, что у нас такого важного особо ничего нет. В понедельник, вторник у нас, кто торгует евро, вот 12:00 по Бишкеку индекс потребительских цен, вот это вот, в это время будьте осторожны, и 18:30 у нас, такие новости средненькие. Вот тут 3 звезды, конечно, это довольно считается, это сильные новости, но прямо сейчас вот на фоне вот этой геополитики, да, конфликта между Ираном и США, это уже не такая реакция. Вот раньше была сильная реакция на вот эти новости, индекс потребительских цен, CPI, да, то есть вообще индекс инфляции, внутриваловой продукт США, даже ФРС, раньше даже ФРС вообще была сильная новость, и то даже она не так сильно уже, как бы, на эту новость ФРС, когда была на прошлой неделе, да, процентная ставка, или позапрошлой. Вот, и то не так отреагировал рынок, да, сильно, как на там, переговоры, или там, блокады, или перестрелка опять там между иранскими этими, как там, американскими судами. Так, что у нас тут тоже ничего нет особо. Индекс цен производителя более-менее. Вот запасы сырой нефти косвенно тоже коснется всех рынков, точнее, более такие рынки, где вот валютная пара первая стоит, USD-доллар, да, то есть вот золото коснется косвенно немного. Если сырая нефть будет, запасы будет больше, чем по прогнозу, да, здесь пока прогноз Чалейкен, ближе к среде запас сырой нефти будет, чем прогноз вчера, тогда, если сырой нефть побольше часа, чем прогноз Хараганда, да, тогда сырая нефть может упасть, да, для золота это хорошо, золото может, наоборот, вырасти. Так, четверг, вот что в Англии будет у нас 12:00 по Бишкеку внутриваловый продукт. И, это вот более-менее такая сильная новость. И все. В принципе, ничего такого особо. Так, самое главное у нас геополитика, да, то есть смотрим, осторожно торгуем все равно короткими сделками, также внутри дня, не знаю, даже внутри дня не получается мне торговать вообще. Что-то вот все время стопы сбивать. Так, давайте начнем с Дикси, да, с индекса доллара. Вот на прошлой неделе, в принципе, давала прогноз по индексу доллара. Так, это у нас дневной, да, недельный таймфрейм. То, что он у нас будет, скорее всего, вот у нас в таком же глобальном боковике, но этот боковик, он у нас идет под этой нижней границей. Если так вот взять, это так огромный вот здесь боковик у нас, вот к этой нижней границе идет вот 96, вот это у нас сейчас тут у нас были реакции. Вот эта нижняя граница 96,47, да, к этой нижней границе идет. Вот. Кстати, в связи с тем, что сейчас уже у нас смена председателя ФРС, да, старый председатель ФРС Джером Пауэлл ушел, теперь вместо него Кевин Уорш, новый председатель, это близкий друг, можно сказать, да, товарищ Дональда Трампа. Так что будет большая вероятность, что этот новый председатель ФРС снизит процентную ставку, и в связи с этим доллар может еще дальше продолжить падение. Потому что когда процентная ставка снижается, доллар слабеет, и все валютные пары, где первым стоит доллар, тоже слабеет. Так, в общем, пока боковик между 100 и 40, да, 150, и между 96 и 47, да, то есть плюс-минус. Вот к этой нижней границе я жду дальнейшее падение, если только какая-то, конечно, там опять напряжение Ой, господи, здесь уже заговариваюсь. В общем, опять, если напряжение будет пасать,
переговоры сорвутся, там опять там что-то там, перестрелки там, да, военные там, между судами, да, Америки, Ирана, и, может, там даже Израиля и так далее. Может, там УАЭ начнет там бомбить, опять стрелять. Катар, Бахрейн, да, вот как на этой неделе тоже ракетные удары наносились. Вот типа такие негативные новости, после тогда доллар опять немножечко воспрянет духом, так скажем, и может пойти вверх. У нас, вот у нас тут так, границы верхние у нас вот здесь вот уровень 98. Вот пока у нас вот этот вот ниже 98,60 пока, да, находится, вот видите, оно отсюда оттолкнулось вниз, вот, поэтому пока сейчас смотрим вниз, но если от этого уровня вверх пойдет, пробьет его, ну, может быть, в виде, я не знаю, там, как это, коррекция, ну, скорее всего, вряд ли уже вот здесь коррекция была бы вверх, вот здесь, вот видите, ну, уже не смогла она сверху закрепиться на 98,60, да. Так что есть вероятность. Ну, если вдруг пробьет, если такие новости будут не очень хорошие, да, там связаны с войной, война усилится, тогда, да, вверх может пробить смело. И уже там посмотрим уже дальнейший рост, возможно, до вот этой верхней границы. Так, по индексу доллара, в принципе, так, вот эти индексы, границы нижние и верхнюю отмечу, вот эти границы, да. То есть если до сюда придет, отсюда мы смотрим реакцию, да, наверх, да, как вот здесь на истории было. Ну, индекс доллара я не торгую, но просто это для меня как индикатор, который подсказывает, да, например, там, движение евро, британского фунта, вот, который я торгую, вот эти валюты, австралийский доллар, USD-CAD, вот это USD-GPY, ну, вот эти, да, валюты. Уже валюты подсказывает и тут индекс доллара. Так, дальше, да, евро. Ну, тоже мажорная валюта, наша самая основная, да? Так, дневка, давайте посмотрим. Так, дневка, евро. Сейчас, ну, пока евро, я смотрю, пока сильный разворот наверх у нас идет. Так, пока торгуется выше 1,16. Вот от этого уровня, в принципе, так, сейчас. Вот этот уровень от 1,16,725, да, плюс-минус ушел уровень, жақсы отбитил тур, то есть үйдегі қайра, жақсы активно леюсь вот так. Ну, так как коррекция была небольшая, я обратно сейчас вверх старается. Да? То есть пока сейчас по евро смотрится на лонг, вероятность побольше. Евро и британский фунт, в принципе, у них картины похожие. Тем более, если доллар будет дальше ослабевать, то эти валюты, евро и австралийский доллар, скорее всего, и британский фунт, они будут расти. Вот. Здесь у нас, так, следующий что уровень, если он будет дальше расти, так, 1,18, так, ну, вот здесь у нас уровень есть ближайший 1,18,200, так, даже 1,19,200, сейчас, подождите, сейчас у нас вот туда у нас уровень есть, ну, вот отсюда, где у нас была реакция, да, раньше, раз, два, 1,19,200, ну, 260, вот, так, дальше, так, если только, конечно, там геополитика опять напряженная волкоса, да, тогда, конечно, мы отсюда можем ожидать вот такие большие медвежьи свечи, да, у нас медвежьи свечи, то есть пин-бары медвежьи, вот, таких синими, ну, как в виде ложного пробоя, вот отсюда, вот от этого уровня 1,18,200, 1,18,100, плюс-минус ушел в зону Адам. Если вот эти пин-бары увидим, то тогда есть, да, вероятность, что у нас пойдет вниз. Угу. Вот такие у нас свечи, медвежьи пин-бары. Так, дальше, так, давайте тогда начинаем. Вот у нас получается, так, это с 11 по 15 мая. Форекс рынок бойынша, она уж, ну, то есть фундаменталдық на техникалық анализ, прогноз, да, точнее. По британскому, в принципе, тоже картина похожа, я так смотрю. Сейчас у нас по британцу, здесь он тоже коррекцию сделал и закрепился, да, у нас выше вот этого уровня 1,34,500, так, 1,34,500, да, сейчас давайте это горизонтально поставим. Вот от этого уровня 1,34,500, 540, да, плюс-минус мы видим здесь у нас хорошую реакцию, да, то есть отбитие, да, снизу вверх, то есть отскок, так скажем, да, тоже, в принципе, это хорошо. Как смотрится на лонг, я смотрю, на лонг смотрится достаточно хорошо. Это тоже вот при ослабевании доллара, тогда британский фунт будет расти у нас. Вот. Если опять конфликт будет набирать силу, тогда у нас может быть такое, да, то есть, что в понедельник рынок как откроется в 4 утра, возможно, и тоже может быть такое сильное падение, если вдруг там какая-то новость выйдет. Но в понедельник вряд ли, обычно в понедельник какие-то новости, ну вообще новости все, тем более вот эти отчеты их не бывает, но новости по Ирану, США где-то ближе к вечеру
может, ближе к обеду появится. С утра, скорее всего, я думаю, будет такой вот, как бы, достаточно хороший рост начнется с Азии, да, с открытием азиатской сессии с 4 утра. Потом уже посмотрим, вот здесь вот у нас так, ближайший вот уровень сопротивления тут и дальше, ну, дальше я не знаю, уже тут как раз в понедельник, обеду, скорее всего, во время лондонской сессии начнется движуха. Вот здесь вот решающая 1.38 гичейн вряд ли GT, но я думаю 1.37, 120 плюс-минус вот это вот. Ну, Азия обычно такая вяловатая, поэтому максимум гичейн GT никуда, 1.37, 120, 100 плюс-минус. Вот, и там уже дальше посмотрим здесь, как она будет себя вести. Так, и что у нас еще дальше? Ну, у нас здесь вроде бы, так смотрю, пока у нас канал, да, канал у нас тут восходящий. Нижняя грань канала, оказывается, сюда стукнулась. В принципе, да, хорошая у нас реакция покупки, да, видите, большая жирная бычья свеча, да. Ну да, она может сходить до, я не знаю, до верхнего канала, я не знаю, в понедельник вряд ли до 38. Потому что Азия как раз, ну, обычно такая вот, не очень так во время Азии азиатский, ой, вот этот британский фунт торгуется. Ну, посмотрим. Если вдруг от этого уровня отскок полсой и прям до сюда резко долетит, ну, вот здесь мы будем смотреть, да, и, ну, во время Азии вообще желательно торговать во время Азии. Так, что у нас? НЗД, новозеландский доллар, золото и этот, австралийский доллар. Вот, во время азиатской сессии, это с утра с 4 утра до 12 дня. Вот, британский фунт, ну, я торгую во время азиатской сессии, но очень часто замечаю, когда во время Азии открываю, ну, где-то часов 10-11 обычно начинаю торговать. Это сделка по британскому фунту, что по евро, она мне застревает до вечера, потому что движения нету, уже Азия уже закончилась, ну, точнее, заканчивается, все рынки, все банки выходят азиатские из игры, да, и Европа еще толком не началась, где-то вот болтается, да, до обеда, до 3, до 4 бывает даже до 6, до 7, вплоть до американской сессии, да. Вот у меня вот эти валютные пары, британский фунт, евро и аут. Ой, аут, мисс. Аут тоже, да, замечаю, он вечером во время американской сессии начинает оживляться. Так, хотя говорили, не знаю, я вот посмотрела там, вот, ну, как там каналы российские, потому что там профессиональные трейдеры, они говорят, аут меня во время австралийской, во время азиатской сессии торгуют. Аут, НЗД, золото и вот этот USD-JPY, то есть доллар японский иен. Ну, аут у меня почему-то, не знаю, вяло идет во время азиатской сессии. Так, ладно, тогда по британскому фунту вот у нас нижняя граница, если вдруг отсюда вот, я не знаю, вот ожидание, у меня почему-то вот 1.37, 170, 1.37, 200 лечений, и дальше уже у нас, ну, небольшая коррекция. Потом уже во время Лондона посмотрим, какая у нас будет волатильность. Если от этого уровня у нас очень сильно пойдут свечи медвежьи, да, то тогда есть хорошая вероятность, ну, нормально так скорректироваться, потом обратно. Я ожидаю, конечно, вверх. Так, сейчас, подождите, теперь еще одну валюту посмотрим. Кстати, такая хорошая техничная валюта. Уровень хорошо работает. Зоны. Австралийский доллар против доллара. Так, сейчас у нас дневка. В принципе, здесь у нас... Что у нас тут? Пока у нас такой небольшой локальный канал. Ну, у нас среднесрочный с 8 апреля идет, да? Да, даже не среднесрочный, уже довольно долгосрочный. Почти месяц. Вот этот восходящий канал пока идет у нас, пока вверх смотрит, да, сейчас. И здесь у нас очень такое уверенное закрепление, в принципе. Сейчас пока только наверх смотрит австралийский доллар. Тоже зависит от геополитики, конечно. Но я смотрю, он сильнее смотрится намного, чем евро. Допустим, британский фунт он тоже сильнее, чем вот этот евро. Вот евро, он на этой неделе как-то вот какие-то новости были не очень хорошие, да, там насчет войны, да, в Иране. Он падал, корректировался как-то вот довольно так, чувствительно, да, такой вот. А вот австралийский доллар, ничего, вот ему как бы так особо я не смотрю, все равно как рос вот эту неделю, да, вот у нас какое число у нас этой недели началось. Так, у нас сегодня что у нас? 10 мая, да? Так, ой, подождите, это ежедневка. Оно, получается, у нас 8 это была пятница. Ну вот эта вся неделя, 5 дней, да, я читала. В общем, в принципе... 4 мая у нас началось. Ой, блин, я уже, так устала, прям даже уже считать. Так, с 4, ну да, вот эти 5 свечек, да, вот 4 мая растущий был вот этот. Да, пока сейчас на лонг. И вот на дневке, вот видите, я вот здесь ничего не вижу, никакой границы здесь не вижу. Нет, здесь, оказывается, на дневке, я хотела уже на недельку поставить. Вот если вот так прям график арта тутурцем, да, у нас есть где граница, куда она может дойти. Так, в ближайшее время его лонговать до... ну вот, в принципе, он уже дошел до вот этот. 0,72 800, да, вот этой границы, оказывается.
0,72 800. И отсюда, вот видите, он у нас, ну, чуть-чуть небольшая коррекция, ну, прям не скажу, что хорошая. Так, не очень сильно коррекция. Ну, то здесь я ожидаю, конечно, коррекцию в понедельник. Небольшую коррекцию, потом на коррекцию можно подобрать снизу и опять лонговать. Где-то у нас, ну, тут у нас уровень 0,70. Такие давайте более-менее очевидно, где у нас реакция была. Вот здесь вот у нас реакция, зеркальный уровень, да, вот здесь у нас были небольшие покупки, то есть отскоки, да, здесь у нас, так, где у нас еще? Ну, так, в принципе, что у нас тут? Да, зеркальный уровень до сих пор. Отсюда у нас были продажи на истории, да, здесь у нас наоборот. Ну, здесь, да, то есть небольшая коррекция, продажи, не пробитие. Здесь у нас это было, да, тоже отскок. В принципе, да, вот этот уровень у нас следующая цель 0,73 400, да. Вот. Но валюты, они сами по себе не очень быстро ходят, поэтому, да, не то, что краткосрочно, прям не надо скальпить даже невозможно. Где-то я вот обычно валюту открываю не на несколько часов, там минимум 3-4 часа, 5-6 часов, иногда бывает целый день с утра до вечера отрабатывать. Вот, в основном вот так вот, да, евро, британский фунт и австралийский доллар. Ну также еще USDK, да, USDK нас. Открываешь утром, не только вечером закрывать, долго отрабатывать. Хотя цели не очень, прям скажу, большие. Поэтому мне золото больше нравится, конечно, оно более такое волатильное. Ну, то есть вот эта следующая цель 0,74 112, да, плюс-минус. А если прям у вас Sovereign GC, не знаю, до 0,75, хотя не знаю. Так, ну ладно, в общем, я вот так ставлю, вот, например, ближайшее, например, сопротивление вижу, допустим, 0,73, там сколько у нас, 0,73, 360, да? Вот. И перехожу на более мелкий таймфрейм на 15 минут, либо, ну да, на 15 минут обычно, да, вот, и соотношение измеряю, и соотношение не устраивает 1 к 2, да. Почему бы нет? Вот, например, вот у меня, допустим, цель 0,70, сколько говорила, на 0,73 с чем-то, да? Или даже можно отсюда поторговать до сюда, даже если измерить вот эти соотношения, мне кажется, будет где-то 1 к 2 смело будет. Так, допустим, так, ну, если чуть-чуть при коррекции небольшой снизу зайти, чтобы вот сюда выставить. Так, нужно даже чуть-чуть запасом, без запаса, что было. Ну, как раз 1 к 2, да. В принципе, вот такое соотношение меня устраивает, можно, да, заходить. Наверное, мол, будет там 0,74, 300 с чем-то, ну, это соотношение, ну, очень хорошее, конечно, но редко, да, это я не знаю. Ну, то есть не то, что редко, имею в виду, сейчас такой рынок очень переменчив, быстро может каждый час новости ходить, меняться. Еще пал шампунов, шампунов. 1 к 2 вероятность намного больше, да. 60, там, 70, 80%. 1 к 2, вот это. Вот уж он думает, так, сейчас по евро, и по евро, потом по австралийцу. Ну все, в принципе, да, пока сейчас на лонг больше смотрю. Ну, в случае, если там не был коса, что где-то вечером, джанг начала штаса по Ирану негативная, да, и австралийский доллар кишнет тушинку. Я же говорю, на этой неделе удивительно, он прям не так сильно реагировал, как евро, да. На этой неделе у нас не очень хорошие новости выходили довольно. Ну, видите, вот это всю неделю практически рос. Я удивилась, честно говоря. Я буду шатить эти клайнты, вот, по-моему, у меня осталась вот история. Вот, или это не австралийцы. Да, может, на 15 минут я увижу. Сейчас. Где-то у меня сделка была. Это я в начале недели. Ой, наверное, стерла. Короче, я его лонговала. Вот примерно Монда и Меденчи. Монда и Ретестер. Вот снятие ликвидности колды, она молдерледе. Ой, вот когда снятие ликвидности делать, ну, мне желательно вот такие хорошие снятия. Ну ладно, в принципе, вот это тоже можно считать. Снятие, молдерледе, да? Вот это хорошее снятие ликвидности. Вот типа такие, или вот такие снятия ликвидности, когда делают, вот по левую сторону, да? Вот. Допустим, вот эта свеча у нас сняла ликвидность. Вот тут вот все, что вот тут слева. Те, кто заходил раньше, вот тут лонги, да, держали. Вот здесь стопы повыставляли, вот свеча, вот это движение это выбила, да, по стопу. Кого-то даже, может, ликвидировала депозиты, короче. И вот такие вот я люблю движения, когда у нас снятие ликвидности происходит вот таким длинным хвостом, да. То есть, видите, у нас вот здесь было снятие ликвидности, еще здесь пересвит, то есть еще переснятие ликвидности. Ну, это вообще для меня очень сильный такой сетап, да, торговая ситуация, которую грех пропустить, да, я вот такие вот рейсвипы дохода или переснятие ликвидности, я очень люблю. Вот ушундайлардан мен даже бывает ушундайле эмеден мол свечадан гургандөле, когда вот там, ну, допустим, вот, бывает, что с одну или зеленую свечу поглощение ландан генделе кирерсом, ну, гирем, да, кедыч, как-то подтверждение кедыч, а тут не одной, тут 3 свечами, ну, все равно, в принципе, вот эти 3 свечечки, видите, подряд, они поглотили красное, это тоже поглощение считается. Вот, можно и, там, на любой, на второй, хоть на третий зайти. Но если вы боитесь, прям можете тогда подождать, когда у вас корректируется немножко, да, вот этот район, вот здесь у нас район ордер-блока сходит, цена, вот она у нас сюда сходила, да, оттестировала, да, протестировала этот район ордер-блока. Сейчас выделю вам, чтобы вам видно было, да. Вот, протестировала этот район ордер-блока. Вот здесь вы можете тогда зайти, да, более смело, да. И вот здесь видите, как классный такой чистый тренд пошел вверх. Вот.
Кстати, да, я вот сигнал давала, вот по австралийцу я сейчас вспомнила, это было, по-моему, четверг. Так, он еще до конца, нет, до конца он отработал. До конца отработал, я там 3 трека ставила, все 3 трека, да, забрала. Так, вот, ну, австралиец, помню, я говорю, почему-то у него движение чище, да, я вот кручу вот, в основном, да, вот, сигналы, когда, то есть она сделала, сигнал даю, и хорошо отрабатывает в основном. Так, даже жаман жаңылык жасады, пешайып düşüp там, эметип, мучиться кетип, езип дегенде жоқ, да, ну, по крайней мере, у меня такой сейчас. Может, такой у него период, так, USD GPY, ведь USD GPY, очень сильная пара. Вот это у меня USD GPY осталось, оказывается, это с прошлой недели, так, вот с этой недели, получается, если не ошибаюсь, среда это было, да, 7 май, так, 4, 5, 6, 7, 4 бьет термин, ушел, ну, сигнал веб. Почему я дала так сейчас? Ну-ка, это у нас, давайте на 4 часовки посмотрим. Здесь у нас, наверное, какой-то уровень был синий, шудер чейнбилдинг, да, так. Ну, возможно, он чуть-чуть сдвинулся, но плюс-минус я, наверное, где-то, так, да, ну, уровень где-то, потому что я тоже графики вот так вот, Джон Бовый иногда двигаю, скорее всего, я на вот этот уровень ставила, вот, уровень сопротивления, плюс еще, вот здесь вот он у нас уровень сопротивления, бяққа кетсе сопротивление будет, это сөз үстінде қаршылық болады да, бяқта именно вот, мындай медвежий пин бар шығып, мындай свечалар узун фитилдер үстіне шығып, сол жерден коррекция будет убегать счета. И еще плюс этот уровень, он у нас, если уровень где-то еще кетсе, анда, конечно, был уже уровень поддержка около, очень был зеркальный уровень такой, да. Так, по иене был имя, да, видите, движение у него, страшное движение, вот, да? Вообще новичкам Азов не советую иеного лезть, так, был где-то, ну, сейчас у него пока на 4 часовике, ну-ка, на дневке, чуть-чуть там на дневке. Так, на дневке глобально, вроде восходящий дели горного, да, ну-ка, да, глобально, да. Друг лайва, резкий мында имя глада, хату кулат, хату секрет, уж на что турго. Депозитың раз болсо, чыдабайт да, стопту алыс койсоңор, анда депозитыңер там, я не знаю, там 20-30% или жеп стоп может. Так, ну, сейчас у нас пока вот так глобально смотреть на дневке, да, по крайней мере. Ну, в принципе, на дневке тоже смотрела бы. Лонг или горнадат. Лонг, сейчас, ну, вот эти мне вот коррекции такие страшные, видите, жаппать, да, уже очень... Ну, давайте предположим, допустим, у нас в понедельник азиатская сессия, кстати, Азияда уже еночная, активная шлева штык. У Дерден примерно так, это у нас, так, сколько, 156, 500. Если уж у Дерден удержится 156, 500 уровень, да, ну, то есть, ну, может быть, плюс-минус вот здесь будут у нас какие-то там такие флетовые движения, боковик, да, но главное, чтобы уровень түшпесе, онда и бычий пинбар сияқты или какой, в общем, желательно такие зеленый, хороший синий свечи у нас болып қалса, основном узлом куйруктарымен, да, отталкивается эффект, то есть в виде ложного пробоя, да, так сейчас, давайте зелененько нарисуем, нам нужен ложный пробой, да, чтобы уже более уверенно зайти на лонг, то есть на повышение. Вот уж да, сияқты свечала пайдал класса с бычий пинбары, да, с такой уверенный зеленый, с длинным хвостом снизу, тогда нам, да, есть шанс, что она сходит наверх, хотя бы до ближайшего мегачейна, если вы так прям боитесь долго держать, негизи вообще сейчас долго держать не советую. Так, ближайшему у вас 157, 900 с чем-то запросто либаркелет, да? В принципе, да, иена удам, да, чем USD-кат по гирдим, она дала себе, жаман кылраган эмекен, а бұл спад почурит, да, бяхчен можно смело поддержать. А если бұл жақта наоборот свечалар биздеки, ну, вот здесь тоже понедельник, там посмотрим, какое поведение будет, если прям пока это труп полза, и вот здесь, например, вот такая свечка нарисует у нас медвежь. Так, ну, допустим, да, вот такие фитили хорошие у нас тут с верхними, да. То тогда, ну, тут такой, может быть, ряд таких свечей, да, то тогда может быть, да, у нас вниз падение, то... Ну, главное, я не знаю, могу черден шукалсан, да. Так, сейчас у нас. Тут у нас тогда, да, вот могу черден шукалсан, 156, 120, да, если ушу, ну, даже 156, 120, тогда уже, это уже подтверждение слома, да, на шорт. Сейчас у нас пока есть подтверждение, ну, как не подтверждение, смена характера. Вот у нас вот этот последний минимум у нас здесь обновился, но пока сейчас у нас коррекцию дала, и если вот этот вот у нас еще, вот тут последний минимум нормально вот такой, ну, желательно вот, чтобы минимум да, уж зона, да, телом, если пробьет вот эту зону, да, вот здесь телом свеча, да, тогда уже все, да, двигается дальше. Так, нужно какое-то, да, подтверждение телом. Я биргундук меза, там 15 минут, бирса свечаның теласын потому что уровень на удачу кетсе, она меньше должен бегать полы, шорт положит, точно подтверждение берет, да, шортку, ссылки здесь, да. Так, и, да, вы мне без такие USD-кат, фалды USD-кат, в принципе, я не знаю, будем смотреть, стоит, нет. Я его редко торгую, ну, давайте, ладно, все-таки доллар, у нас вот доллар, канадский доллар. Пара такая. Но она непонятная, я не знаю, сейчас у него боковик вообще страшный.
Бирок бул эме, да, те, кто любит спокойную торговлю, вот, USDCAD можно брать, там, что еще, USDCF, да, то есть доллар или швейцарский франк. Так, в принципе, вот, что еще. Вот эти вот евро, британский фунт тоже, в принципе, спокойно, но они более шустрые, чем, конечно, USDCAD, USDCF. А вот USD тоже, в принципе, как евро, как ГБП, тоже средний. Вот. То есть, кому нравится такое более-менее динамичные валюты, вот эти можно 3 взять. А кому очень динамичные, прям тарстурсикен монеты валюта варанда, USD-JPY, да, доллар, японский иена. Что было. Так, сейчас у нас по USD-CAD, непонятно, трендов непонятно, джойнерли, пока юкили, это чего он не пока я вижу все больше. Ну так, внутри боковика, конечно, вот такие движения можно написать, уровень день, уровень дичи. Вот у нас в понедельник я ожидаю, так как был доллар, по валюта с доллар, снижение, ослабление. Ну, то есть вот у нас ближайший вот этот уровень у нас, горный уровень на Муачейн, вероятность, в чем там Муачейн, Бирок был средний срок толпа, 1.31 гечин. А ближайший вот это 1-2 дня, понедельник, слабо по Азиата обычно USD как особо не торгуется. Ну, ближайший вот этот может 1.33, сколько тут, 890, да? 1.33 900. Ой, 1.34, да? Ну да, 1.38 900, 1.34 ушел уровень лечения, гельчинг, плюс-минус. Давайте на зонами лечения. Потому что, ну да, негизи горизонтальная линия чиенды прям точь-в-точь ушел урунбать никогда цена, да? Идеально, там, копейку. Обычно это зонами плюс-минус ушел зона гельчинг, потому что исторически, где у нас была реакция, где у нас очень много было, видите, проторговки. Вот у нас вот здесь была проторговка, то есть большие объемы заходили, да? Вот видите, вот здесь у нас реакция была на продажу, потом резко такое пробитие, да? Здесь тоже у нас резко очень продажа, здесь у нас тоже такой боковик проторговка такой, вот здесь тоже самое, ну, в общем, плюс-минус ушел джекты на его тяжелостики, да, реакция. Здесь у нас тоже реакция на покупку, здесь реакция на покупку. Вот ушел зона примерно где-то 1 тысячу, да, ближайшая вот эта азиатская сессия, понедельник, плюс-минус понедельник, тушкочейна, она не говорит, спрок неги забылует, джайку не дать, она может и до вечера, до американской сессии. А во время американской сессии уже движение начнется, да, основной движение. Хотя под ней тоже Америка, слабый рак, да, слабый рак. Новости-то джок, тем более понедельник, такие. Ну и геополитика бойынша, то есть Иран бойынша чықпаса. Так, ошондо мен буну пока на падение, на снижение деп көрөтөм. DXY, то есть индекс доллар düşüyor, и вот это тоже падает, USDK, да. Так, и алтынысты көрелеп все, алтын основной, биздики, торгуем актив, да. Так, сейчас, ну, то у нас дневку давайте поставим. Вот дневка, кстати, да, вот алтын удержалась, очень хорошо удержалась. Так, сейчас смотрите, у нас, если посмотреть, ну, так, вот здесь, да, у нас жақсы тренды, ну, то есть трендтің үстіне, ол трендердің үстіне жақсы қармап қалды. Нам может это довольно уверенно у нас отскок был, да? Так, мол, 4.650 на мол жақта, 4.650, ушуну кечке күтіп качан буну пробивать этетики деп үстүнө бекип калат. 1.400, 1.600, плюс-минус, так, сейчас я видела на 1650, вот. Но 1650 үстүнөн, вот здесь, видите, прям 100% бекилелеп, но вероятность чего уже, что уйду где-то, шанс у него довольно хороший. Вот 1650 там ашып кетти. Если буну понедельникте мол уровеньден этот металлбай жакшы бекиле албай, допустим, да, такое тоже может быть, да, что кечке бакайыкта жүрүп, на мол жерден чайналып, урунуп, бияка урунуп дегенде солуп. Если такой бакайык көрүп калса, то возможно, конечно, ну, в понедельник такое возможно, да, будет утром. А потом во время лондонской сессии движение какое-то начнется, а может быть и Азия, да, тоже такое. Бывает очень часто, когда вот только открывается торги после пятницы, да, тоже активное движение. Здесь может быть у нас, ну, где-то у нас ближайший хотя бы 4, вот этот число, какой у нас, 4.860, да, вот этот ближайший уровень. Шувачейн делесе, киркичун, Азия учебный далее, блин, это момент, да, 4.860, 4.870, что ближайший уровень. Так, а если мы вот где-то хармоналы алса, чайналы, ну, типа, ну, да, и медвежьи свечи вот такие, да, у нас вот такими с длинными фитилями сверху, да, либо вот такие вот свечи, желательно красненькие такие, да. Тогда у нас, ну, есть шанс сходить, ну, так, где-то до 4, по-моему. Сейчас, давайте я посмотрю, какой. Так, 4. Ну, вообще у нас, вот здесь у нас есть такой хороший у нас тут зона ордер блока, плюс имбаланс, да. Ну, может сходить, да, до 4.580, 4.590, плюс-минус ушул зонаға чейин барып келиши мүмкүн. Ушул жерден анан реакцияны күтөм, да, көрөсүз ушул жерден. Вот. Плюс еще здесь у нас, видите, трендовая линия үстүнөн. Так, цена у нас здесь постарается отбиться, конечно, то есть отскок 5 мүмкүн, да, реакция 5 мүмкүн, вероятность чоң. Ушул жерден да, 4580, да, плюс-минус
4500 Так, шундой. Алтында активно эле торговать этебиз, эртең менен баштап где-то 8-ден 9-дан баштап көрөбүз го. Кээде эртерээк баштайм, 7-де, 8-де. Обычно так 9-да болду. Так, что у нас нефть карабай деле койсок болот. Эми бул аябай эле политический инструмент. Мен нефть менен торговать этем, экичөө в принципе мага жакты. Так, это у нас не нефть. Бул нефть азыр пока ылдыйга эле карап атат. Анткени доллар у нас, ой, то есть, ну вот этот переговоры, да, с Ираном у нас, возможно, кайра понедельник там хорошие новости выйдут, опять у них там какую-то дату назначат, ну, вроде бы уже прям конкретно на этой неделе даже, прям конкретную дату не сказали, но конкретно уже типа вот все уже у нас война прекращена, мы уже там победили и так далее, там Трамп что-нибудь, скорее всего, опять уже начнет, тогда будет нефть падать, ну, где-то 100, ой, это не бренд, в принципе, да, бренд был имя, или нефть, бренд менен US Oil, просто бренд он считается как типа классическая марка, что ли, как типа этот, как называется, ну, такой основной, да, марк. Вот, что падение больше мүмкін, если вот все нормально, будет переговоры в силе и так далее, то так, 90, вот этот уровень у нас ключевой, 99, ну, это чуть песеле, 99, 60, да? Ну, это песеле уж уровень, да, был, ну, когда уж у тебя реакция пишет мүмкін. Вот, ну, если там, это новости, да, хорошие будут, тогда был дальше где-то мүмкін, ну, уровень где-то еще вели, вот, до 93, да, вот здесь в месте раньше было у нас. Плюс-минус уж где-то у нас хороший отскок, да? То есть вот так вот. А если там напряжение болса кайра, да, жаман жаңылык чыкса, ну, только ушел Иран боюнча, да, США, Армузский пролив, нефть, тогда у нас есть вероятность, что у нас так 114 вот этот уровень пойдет, дальше что у нас 120, да, а дальше не знаю, ну, я с нефтью особо не знаю, но так примерно плюс-минус у нас, по-моему, даже есть там верхний максимум 130, что ли, 126, да. Ну, не знаю, GT, но до 120 запросто может, да, если у нас конфликт продолжится. Так, теперь все, последний у нас индекс. Индекс ТР, Булсо и Булараева, и прям меня удивляет очень сильно. Несмотря на то, что военный конфликт, с нефтью проблемы, там, поставки с нефтью, да, там, что у нас, это... Ну, в общем, обычно фондовый рынок это вот у нас. NASDAQ это технологический сектор, то есть 100 лучших компаний Америки, да, и S&P 500 лучших там производственных компаний, да, 500 компаний Америки. Они обычно, ну, как и все рынки, чувствительны, да, например, какие-то там негативные события, там войны, конфликты, пандемии, там экономическая нестабильность в Америке и так далее, была сразу чуть-чуть, да, а на этот раз вообще растет и растет. Так, S&P 500, без такие был исторический хайди, да, я перегретый, да, поэтому отшат. Ну, здесь сейчас пока залазить вообще в лонг вообще опасно, шорт тоже не знаешь, был, может шорт залезть, хайрат еще. Ну, вот этот S&P 500, он во время американской сессии по Бишкеку 19.30, вроде бы 19.30, по-моему, Кремутай баштайт кен, он байкалам бойынша. Вот если хотите, S&P 500 попробуй поторговать с минимальным лотом 0.01. Вот только 19.30 начинает работать. И NASDAQ тоже. Ну, хотя вот этот NASDAQ и S&P 500, что торговать, я же сказала, сейчас невозможно. У него даже точки входа, я не знаю, как это называется, не за что зацепиться, да. Ну, вачен түшсө, уровень дергечет. Коррекция, так, ну, давайте зона менчиков. Ну, хотя здесь тоже высокая зона, блин. Вот вообще такая более-менее такая, вот вообще я люблю вот эти ключевые уровни, да, вот такие ключевые уровни, да, зоны, то есть такие, ондай жерлерден ключевой зоналардан иштесе болот, да. Но яка чейин түшүшү, это придется долго ждать. Аевали бир понедельник, вторник, там, в ближайшие дни, терселе жаңылык чыкпаса, так, я не знаю, когда дождетесь. Ну, в принципе, можно так попробовать на демо. Я вот, например, когда новый инструмент на демо, вот на вот этих маленьких, ну, маленькие откаточники, коррекции, да, можно, да, здесь ловить, лонг, продолжать дальше лонговать, да. И либо яка чейин коррекция болсо, так, 27-54 чейин. Шу жерден плюс-минус, шу жерден кармаса болот, лонгко иштеп көрсө болот, да. А шортко сейчас вообще пока, ну, даже нет здесь уровня, да. Откуда будете ориентироваться, что там будет падать вообще. Вот уж, да. И GER 40. Ну, вот GER 40 реальный инструмент, который я торгую, да, так. Бұл да технично жақсы іштейді, уровеньдер жақсы іштейді, имбаланстар өзгөчө жақсы іштейді. Постматман іштегендерге бұл жақсы инструмент, удобный, более предсказуемый. Так, давайте сейчас посмотрим по индексу GER 40. Так, сейчас у нас. Бұл деле чоң, широкий, бакайык деле, в принципе, турат. Жумада бұл жақсы өзін көрсетіп алған жоқ, да. Бұл эме немецкий индекс, да, ну, по сравнению с вот этим американским индексом, он очень слабо показывал. Вот NASDAQ, S&P, так, здесь получается у нас пока вик, ну так, маракет квадрат на молзеден чыкты, бакайык, можно сказать, если вот так подвинуть, можно вот перерисовать. Сплошной бакайык, да, пока. Ну, в принципе, мен GER 40-ты, жумада пыталась поторговать, например, меньги сделкам, да, когда застряла, қатып қалды.
получается, где-то вот на лонг алгам, на лонг. Так, сейчас кичерек тайфермден посмотрим-ка. У меня это еще сделка есть, висит пока. Что кымылдабай койду да, мен немеге даже особо деле тектерди, то есть сейдерди алыс болгон жокмун. Так, 24 с чем я заходила? 24 с чем-то. Вот монда имеден. Так, где-то вот я помню, плюс-минус 24. Уже есімде жоқ та, бұл телефон, тоже надо взять, посмотреть. Так, нам небольшой. Вспомнила. У меня этот Гер-40, он же у меня в конце же, вот вчера, по-моему, да, это было. Имидж вкладывали, нон-фарм, вчера, позавчера, вот эта нон-фарм свечка, отчет по индексу не сельскохозяйственном секторе дает. Ну, как дернулась, у меня вот этот стопом выбила, лонговая позиция, я кибумбю висела, езелипч, вообще дела году дорну. И она меня потом по стопу выбила. Так, вот, ушел был, она Гер-40 бойынша, эми, негізі бұны тоже европейский сессия, да, что саат 13:00 баштап айтышат, торговать етіш керек депчи. Это мы начинали ачылсаңар, мен киделе уж это меня бойынша чыкпак. Я вот, честно говоря, этот Гер-40 тоже, что еще, австралийский доллар, то, что они работают именно желательно, не австралийский доллар, так, Гер-40, евро, британский фунт, то, что они лучше работают на лондонской сессии, я это, честно говоря, недавно узнала, где-то месяц назад, наверное. Вот. А по привычке Лондон учурндали и Азия учурндали, это именно торговать этот побег, это именно начинаем, вечки они не висят, эти сделки. Вот. Что, Гер-40, евро, британский фунт. Так, давайте тогда по Гер-40 конкретно, какие зоны у нас сейчас нефти. Что зоналардан наличие есть, писе. Ичхандай ортодогум, да, имя. Биргундук, конечно, так глобально посмотреть, Биргундук, пока был на лонг смотрится. Вот видите, у нас вот здесь очень хороший у нас здесь этот был сопротивление, запросто он его прошил, да, 1000 салды, так, вот тут у нас, видите, на Молдерден 23 695, да. Вот Шулдерден, он у нас, видите, сколько отскоки были, здесь у нас сложный пробой подскок, здесь тоже реакция хорошая, вот, тоже у нас сложный пробой. То есть вот здесь у нас тоже хорошие отскоки, мощно довольно, вот этот хороший уровень у нас сопротивления, в принципе, достаточно, то, что цена у нас дальше пойдет, да, вероятность большая, вверх дальше пойдет, так, чтобы, ну, пока на лонг смотрим, именно, да, кичерек таймфрейм, так, мен сразу бирсаттыкка түшүп мисалы бирсаттыкта, в принципе, да, уже скорректировался, можно уже, да, бирсаттыктан даже вот здесь брать, у нас, в принципе, здесь даже зеркальная зона. Но учитывайте то, что бұл эме что-то жай жүріп сделкаңар может, там, я не знаю, на 1-2 дня, может, на 3 дня застрять. Ну, на 3 дня вряд ли, но если вы короткие цели поставите, допустим, часовик-тен, либо 15 минут, когда можете посмотреть. Ну, часовик-тен, в принципе, да, уже можно цель поставить где-то ближайший, так, где у нас тут какая-то зона, где цена, скорее всего, придет, там, зона интереса. Да? Ну, крупный игрок постарается, ушел Джакал Филиппович, так, ну, какой-то алспухват, да? Где-то давайте, мол, движение, ортос налалк, можно даже, я обычно так по фиболе, примерно плюс-минус, ой, господи, я не то взяла. Так, мол, коррекция башталшынан, коррекция битушную чейн где-то 0,5. Чейн, так, это 24 720, да, плюс-минус. Если вот то, что он есть, так, смотрю, да, допустим, 24 720, ну, на 15 минут перехожу. Если меня устраивает соотношение, да, минимум 1-2 болсомен, обычно мне сделка, я захожу в сделку, да. Так, в принципе, мы с текущей цены, если в понедельник зайдем, 24 720, так, 720, плюс-минус, вот ушел, да. И стоп мы вот сюда ставим, например, чуть-чуть запаса. Да, в принципе, да, очень хорошее соотношение, уже 2,5. 1,5, нормально. Хорошая сделка. Вот, уже это қарайым, да? Так, в принципе, болды ғой, оның барысын өттім, основной, да? Негізі, сіздер пока новичоксыңар, көп торговля, көп инструмент албайлы болуға, берел алтымен, если вы прям совсем новичок, вообще там где-то хотя бы 2 недели, месяц на демо, да, потом уже потренироваться там на кішкенекей счет салып қою, мысалы, этот, ну там, я не знаю, вначале, конечно, на маркете, если регистрируетесь, допустим, на маркете жақсы брокер, $100 башында пополнение қылсаңар, ошоменен эле торговля. Кстати, $100 пополнение қылсаңар, но это если по моей ссылке зарегистрируетесь, $100 үстүнөн бонус қосып берет. Сен можете $100 пока оставить в сторону, там, отдельный кошелек отырып, а именно торговать и рисковать этпей. Только бонусные $100 можете поторговать, потренироваться неделю-две, а потом уже на свой реальный счет перейти торговать. Вот. Мен новичоктор ушундай 2 жолу кылган, ошо мен ссылкам боюнча регистрация болушуп, анан $100 бонус алышты, и ну, условие то, что они сразу должны пополниться. Они потом пополнились, потом поторговали, бирөө $80 алып чыкты, бирөө $60, ушундай, да? Вот. Ну, имя, да, как сказать, там, по-моему, у меня просто $100 почему-то лимит калган жокмун, мне менеджер не сказал. По-моему, они когда выводили свою прибыль, $60 или $80, $100 күйүп кетет деген, да? Так, ошо набор группы начинается, кстати, на офлайн, онлайн, если кому интересно насчет обучения, напишите в личку.
там очень много тем, а вокруг тема, да, и начиная там, ну, если совсем новичок, прям я тоже смотрю по уровню, да, по базовому понятию барбулсон, да, конечно, бар, там, начиная там, что такое трейдинг, там, теханализ, фундаментальный анализ, зачем, ну, то есть имею в виду эту теорию, да, ГУП сразу более, да, начиная уже там вот эти стратегии, да, допустим, психологию риск-менеджмент, потом стратегии обязательно, то есть smart money, ICT, то, что я использую, да, стратегии, price action, свечной анализ, и тоже подробно мы каждую свечечку, например, раз практика была, да, тоже студенты именно каждую свечечку разбираем, да, что значит, как бы, да, паттерн свечей, там, свечка какая-то определенная форма, там, хост и так далее, вот, там, что еще, стратегии, там, по тренду, от зон работать, там, где на пробой, то есть очень много стратегий я знаю, ну, анбар, конечно, я в кучу не даю, я вначале там простые, да, допустим, самый там зоналарды определять еткенде, что зонадан иштегенде үйрөтөм, трендовалением иштегенде үйрөтөм, по структуре иштегенде үйрөтөм башында, да, ну, такие простые у нас стратегии башында, ошону жакшылап мындай практика кылганда 2-3 айдан кийин анан дагы башка стратегиялар берилет постепенно, вот, ошону постоянно на практике закрепление кылабыз. Так, кстати, сигнал-канал на завтра тоже будет работать. Вообще на этой неделе классно отработали вообще. Там процентов где-то 80% сделали этих сигналов отрабатывали прям отлично. И разнообразны были сигналы. Гоючи алтын, где-то 60% алтын, 20% это валюты были. И так, ГЕР-40, да, на этой неделе только, правда, да, один раз дала сигнал. И то он с топом выбился. Да, ГЕР-40 меня на 4 столько. Ну вот по валютам, да, достаточно тоже хорошо поработали.